Без маски? Скажи ему маску. Или что, на ковре можно? Знатоки вольной борьбы, наши болельщики, сами спортсмены и команда Олега Алексеева 70-х годов, конечно же, прекрасно знают и помнят Бухарест, 1979 год. Чемпионат Европы в столице Румынии. 8 золотых и 1 серебряную медаль завоевали советские спортсмены, борцы вольного стиля. Такое количество золотых наград, сами понимаете, одного чемпионата Европы завоевали наши богатыри. В весовой категории до 82 килограммов, блестяще выиграв все поединки, чемпионом Европы стал наш Олег Алексеев. И в истории спорта нашей республики и страны навсегда остался первым чемпионом Европы. Олег трижды побеждал. Победителя Московской Олимпиады, трехкратного чемпиона болгарского борца Исмаила Абилова. Спокойно. Вячеслав Михайлович, да? Правильно? Да. Давайте вспомним. Он дважды побеждал. Двукратного чемпиона мира, трехкратного чемпиона Европы, призера 2 Олимпиад Адольфа Зегера. Точно. В числе тех, кого побеждал наш Олег, чемпион мира, двукратный чемпион Европы Василий Сюльжин, серебряный призер Олимпийских игр, чемпион мира и Европы Виктор Новожилов. Дважды Олег побеждал серебряного призера Олимпийских игр в городе Москве, чемпиона мира дагестанца Магомедхана Арацилова. Также не устояли перед Олегом, перед его силой и мощью уроженца села Мурин, Ихирит-Булагатского района Иркутской области, призер Олимпийских игр 80-го года, венгр Иштван Ковач. Вячеслав Михайлович, Валерий Николаевич, помните, да, когда Иштван Ковач приезжал к нам в Улан-Удэ на международный турнир в качестве инспектора, да, международной организации ФИЛА. Тогда Олег принимал своего соперника, своего визави, своего друга и от всей души сделал поистине царский подарок Иштвану Ковачу, который был вторым после Олега Алексеева. Он подарил шкуру огромного сибирского медведя, тем самым обрадовав своего друга и всех нас, земляков, всех нас, болельщиков, своих болельщиков, получается. Также Олег Александрович побеждал в Иране, Франции, Кубе, Германии, Монголии, Румынии и в других странах. Олег Алексеев – почетный гражданин Усть-Ордынского Бурятского автономного округа. И вот мы на коврах Улан-Удэ, на коврах Бурятии наблюдаем молодую смену первому чемпиону Европы среди бурятских спортсменов Олега Алексеева. И, конечно же, желаем, чтобы они поднимались на высшие ступеньки чемпионатов России, Европы, мира
мира и Олимпийских игр. И когда кто-нибудь спросит, когда ты выполнил норматив мастера спорта России, скажет он: на Алексеевском турнире в Бурятии. Пожелаем нашим ребятам побед, больших, высоких и ярких. Альгаташья! Не давай, сам продергивай, проходи. Ищи проход, ищи проход. Вот так, хорошо, ищи проход там. Ищи проход. Продергивай, пока. На ковре идет полуфинальная схватка весовой категории до 57 килограммов. Чакдуров Чингис, Бурятия, Шойбулов, Барас, Бурятия. Пока счет баллов 7-10 в пользу Шойбулова. 4 балла.